Всем привет, меня зовут Дмитрий, компания Талькорос, город Петрозаводск. Мы производим печи-камины для дома и печи для русской бани. Сегодня у нас на мини-обзоре печь-камин тарелочка, высокая, ее высота 1280 миллиметров. Печь выполнена из натурального камня талькомагнезит, обработка антик. У нас по дизайну выпирающиеся столбы. Получается здесь полочка, заход воздуха в камеру сгорания. Также присутствуют конвекционные отверстия снизу и сверху. Печь подовая, двухоборотная, топка футирована шамотным кирпичом. Есть зуб-отбойник, который регулирует подачу кислорода в камеру сгорания за счет вот этих отверстий. Вот такой дизайн. Вес камина примерно 650 килограмм. Диаметр дымохода 115 миллиметров. Так, у нас тут еще не совсем досохла вода. Это нормально, потому что мы работаем с водой. Вот. Все в воде. Производим на итальянском оборудовании CNC. И не только. Вот. Такой камин рассчитан на обогрев до 60 квадратных метров при нормальном утеплении. Еще раз повторю, что он двухоборотный, то есть тепло уходит не сразу в трубу, а делает полноценный дымооборот внутри топки. Камень удерживает тепло. Вот у нас еще, видите, все не досохло. Как говорится, с пылу, с жару спешу вам снять. Заходите к нам на сайт. Там много интересных изделий. Что-то точно подберете для себя. Спасибо за просмотр. Всем всего доброго. До свидания.